Президент США Дональд Трамп в целях предотвращения распространения коронавируса запретил въезд на территорию Соединенных Штатов из всех стран Европы, кроме Великобритании, передают местные СМИ. Ограничения вступают в силу в полночь пятницы, 13 марта. Евросоюз не смог принять эффективных мер по предупреждению эпидемии, как это сделали США, отметил Трамп. Министерство внутренней безопасности США пояснило, что запрет направлен на людей, посещавших Шенгенскую зону. Запрет не коснется лиц со статусом постоянного законного проживания в США и их ближайших родственников. В Доме профсоюзов 12 марта произошла потасовка между главой ФПК Мирбеком Асанакуновым и группой неизвестных парней. По предварительным данным, Асанакунова не пропустили в кабинет. Они представились сотрудниками частной охраны, которые выполняли приказ не запускать Асанакунова в здание. Между ними произошла потасовка. На место вызвали сотрудников милиции, однако охрана не впустила правоохранителей, которые пытались разнять стороны. В данный момент всех участников конфликта доставили в УВД Первомайского района. Ранее между Мирбеком Асанакуновым и рядом членов Федерации произошел конфликт. Они требовали его отставки и провели совет. Однако Асанакунов назвал проведение и решение этого совета незаконным. Провокационное заявление Фарида Ниязова, попытка уйти от уголовной ответственности и введение общественности в заблуждение, заявляет Госкомитет национальной безопасности. Накануне пресс-служба СДПК распространила заявление экс-руководителя аппарата президента Фарида Ниязова, в котором он назвал руководство ГКНБ ответственным за то, что в Куйташе в августе 2019 года произошли массовые беспорядки. Свой ответ ГКНБ опубликовал 12 марта. ГКНБ считает заявление Ниязова необоснованным и популистским с целью ввести общественность в заблуждение, дискредитировать деятельность руководства правоохранительных органов и перевести результаты расследования событий в селе Куйташ в политическую плоскость, оправдывая незаконные действия бывшего президента Алмазбека Атамбаева и его сторонников. Также ГКНБ сообщил, что 7 и 8 августа 2019 года сотрудники спецназа ГКНБ не применяли оружие на территории дома Атамбаева. Житель города Карабалта Бейшина Чекеев делает из пластиковых бутылок метлы. По словам мужчины, полгода назад он задумался, как избавиться от пластиковых бутылок, как сделать Кыргызстан экологически чистым государством. Идея была не нова, он ее почерпнул из интернета. Умелец собрал специальное устройство, которое режет пластиковые бутылки на тонкие пластиковые полоски. Из этих полосок он начал изготавливать прочные веревки и канаты. Его устройство пользовалось спросом, особенно, по его словам, в Бишкеке. А затем он решил усовершенствовать свой станок и перейти на производство больших дворницких метел. На изготовление одной метлы, по словам Ачекеева, уходит приблизительно 10 бутылок и час времени.